Что касается плавников, очень частая проблема. Не до конца открыли ворота, либо опускали пока ворота, выезжают, выдирают плавник. В 90% случаев там идет сильное растяжение. То есть его выворачивает, металл очень сильно растягивается. Без прибора там сделать повреждение нереально. Поэтому если есть вот какая вот вывернутость, розочка, так скажем, это без прибора натянуть плоскость невозможно. Кто-то, конечно, делает более-менее в плавный плюс, потом это сажают все на стекольный герметик, заклеивают, но это не наш немножечко подход. Мы все делаем, чтобы без каких-либо лишних там заклеек сделать, поставить красивую геометрию, натянуть металл, чтобы было все четко.